заберите, ну, бля, все. Кому поставка ведется? ЛСПД. Все, давайте по тачкам там. Да. Длинная тачка. Вы все подняли? Олежа. Поднимайте. А чё с чё тобой? Ща подниму. Вертушку взорвал. В смысле? Дальше проду руль, блядь, понятно. Вас забрать? У вас вертушка взорвалась, вас забрать? Какая вертушка взорвалась? У нас Я вертушка не могу нормально вести. все. Ну иди в машину садись. Иди к Эллисон садись, она одна в Чирокезе. Ща. Через Миксов поедем или через Армейский барак трассу? третий забрать. Да, через Миксов поедем. Поехали. Все сели, Но пока еще никто никуда не едет, еще третий барак не едет. Ой, Ля, Не а забрали у тебя, еще. Ваня, есть ремка? У нас колес нема. Бараки еще стоят.